Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я показываю, как же собрать очень высокий торт, одноярусный, 20 сантиметров высотой. Вот с таким роскошным 2-сантиметровым слоем конфи из клубничного пюре. Что же нам для этого понадобится, какие нюансы, сейчас все расскажу и покажу. Во-первых, конечно, мне нужно подготовить клубничное конфи. Для этого я взяла 450 грамм замороженной клубники, пропюрировала это погружным блендером и добавляю туда 50 грамм сахара, не больше. Этого уже будет достаточно. И также я добавляю туда четверть чайной ложки без горки лимонной кислоты. Четверть. И все это я довожу просто до кипения. Я ни в коем случае это не кипячу, не варю, ничего с ним больше не делаю. Довела до кипения, перелила вот такую миску, еще пар из нее идет, из этой миски. И вот пусть она у меня остывает, эта масса. И сейчас я подготовлю мой желатин. Желатин у меня такой обычной фирмы, скажем так. 9 грамм у меня пакетик. И рассчитан, здесь написано, что на 500 миллилитров жидкости. Но я же из многолетнего опыта знаю, что для конфи это очень слабо. Потому что многие производители здесь у нас в Германии на желатине пишут, что если у вас кислая субстанция, которую вы хотите зажелировать, вам нужно брать желатина больше. А у меня, конечно же, это кислая субстанция. И я буду брать на 500 грамм моего пюре. Я буду брать уже, конечно же, 2 пакетика желатина по 9 грамм. То есть в общей массе 18 грамм желатина. По инструкции от производителя я наливаю туда на один пакетик 4 ложки столовых холодной воды. У меня здесь 8 ложек, так как у меня 2 пакетика желатина. Я просто это все размешиваю. Здесь у меня холодная кипяченая вода. Хорошо остуженная. Я это все размешиваю и оставляю набухать. Набухнет это буквально через пару минут. В это время, как будет набухать сейчас мой желатин, я подготовлю форму, в которой я буду заливать конфи. Форма у меня будет раздвижная. И в ней же я выпекаю бисквиты. Я вообще не люблю лишней утвари на кухне. И я не считаю нужным, чтобы у меня под конфи была одна форма, под какой-то там бисквит была другая форма. Я все упрощаю. Сейчас желатин у меня весь растворился. И я форму мою уже застелила снизу пищевой пленкой. Вот так вот набух у меня желатин. Вот так вот я застелила мою форму. Очень плохо липнет почему-то у меня вот к этой форме вот эта вот пленка пищевая. Поэтому я всегда скотчем слегка ее прихватываю. Весь желатин я ввожу в пюре, оно у меня подостыло. Сейчас я просто ложкой вот так вот все это размешаю, и желатин весь разойдется, так как пюре у меня еще не холодное, оно просто слегка остыло, ну и не горячее уже оно у меня. Все, желатин весь у меня разошелся. Теперь я беру сито, и всегда люблю я процедить всю эту массу для конфи. Я ставлю просто сито на форму, и лишние косточки останутся, где-то, может быть, ненужные волокна, чтобы конфи было как можно более прозрачным таким. И просто сито нам всегда помогает. Почему я опять хочу вернуться к своей форме? У меня форма такая, видите, я не люблю лишние утвари, поэтому форма у меня с ручками. Вот жмых весь у нас остался, желатин у нас весь полностью растворен. Просто вот косточки какие-то, может быть, здесь волокна. И вот такой шикарный у нас конфи получилось. В форме где-то на 2 сантиметра оно в высоту у меня. Видите, слегка подвылилось у меня здесь конфи, но это благодаря вот этим ручкам. Но там буквально, может быть, столовая ложка она вылилась. Больше оно не разольется, я это уже знаю за много лет.
Здесь у меня обычный кондитерский мешок, я срежу сейчас буквально 8 миллиметров. Это у меня творожно-сливочный базовый крем. Рецепт его есть на моем канале. Я оставлю обязательно ссылку под видео под этим. И это у меня вот тот полосатый бисквит, который мы выпекали в одном из предыдущих видео. Я просто сразу не выставила вот это видео после бисквита, у меня другие были видео запланированы. Но вот сегодня выставляю. И здесь тоже будет ссылка под этим видео на этот бисквит полосатый, как он выпекается, как он нарезается. И, пожалуйста, проходите по ссылке и смотрите. Здесь я, видите, всегда наношу именно из кондитерского мешка, так как торт у нас очень многослойный, хочется, чтобы в разрезе он был у меня достойный, этот торт. Сразу разравниваем каждый слой, несмотря на то, что это начинка, я к ней отношусь тоже очень, предельно аккуратно, стараюсь во всяком случае это делать. Здесь как бы точность все равно нужна. Итак, слой за слоем пропитка у меня здесь 300 грамм кипяченой воды и 50 грамм сгущенного молока. Очень хорошо подходит к этим бисквитам. Бисквиты у меня без разрыхлителя. Сейчас вот на этот слой, я поэтому здесь уже в реальном времени оставила это свое видео, я сейчас буду уже наносить, укладывать мой слой конфи. Здесь совсем немножко крема я беру, чтобы конфи у меня не плавало, чтобы оно у меня не скользило и никуда не съезжало в сторону. Он и так, слой конфи огромный, он и так даст очень большую сочность именно этому слою тортика. Да и внизу очень много крема. Конфи у меня простояло всего лишь час в морозилке. И я хочу сейчас на примере этого торта вам показать, как же очень быстро установить конфи, которая только схватилась, ни в коем случае еще не замерзла ни в камень, никуда. А вот именно в таком виде, видите, оно еще у меня даже немножко колышется, это конфи, это видно. И я вот прямо в кольце устанавливаю его на бисквит. Во-первых, у меня бисквит 18 сантиметров в диаметре, а конфи 16. И здесь я беру просто нож и аккуратно вырезаю, не докасываясь до бисквита, я вырезаю только конфи из формы. Это делается очень просто, потому что конфи – это очень нежная субстанция. И вот так вот, помогая ножом, освобождаю конфи от формы. Видите, какой роскошный конфи буквально за 1 час у нас получилось. 2 сантиметра в высоту и 16 сантиметров в диаметре. Видите, вот так вот выглядит моя форма. Немножко подвалилась, но я говорю, это вот у меня из-за этих ручек. Но я не люблю лишних форм на кухне, поэтому ничего страшного там с этой столовой ложкой. Вы же делайте, как вам удобно. Я просто показываю мой вариант. Сейчас я беру мой мешок с кремом и обнесу это конфи. Опять вот где у нас осталось вот это место, я обязательно это все заполняю кремом. И сверху я также нанесу такой, небольшой совсем слой крема, такой же, как и был у меня, в принципе, под этим конфи. Сверху я тоже не наношу никакого большого слоя крема, потому что конфи, еще раз повторяю, оно не должно у нас никуда скользить. Потому что конфи слой очень и очень здесь большой. Хотелось именно вот такой слой конфи сделать именно в этом тортике. Тортик будет украшен в таком современном стиле. Украшать буду я его белково-заварным кремом. Следующее видео будет на канале именно по украшению этого торта. Кому будет интересно, я потом оставлю ссылку под этим видео. Это уже в тот день, когда выставлю то следующее видео. И видите, совсем просто я закрыла кремом этот слой конфи. И теперь я также укладываю бисквиты. Обязательно не забываем их пропитывать. Укладываем в той последовательности, чтобы красиво смотрелось в разрезе. Мы закончили также перед конфи ванильным бисквитом. И после конфи также начинаем слоем ванильного бисквита. Делаем абсолютно по той же самой схеме.
Старайтесь каждый ваш слой сразу укладывать ровно, потому что торт очень высокий. Я специально уделила такому высокому торту целое видео. Здесь не нужно его бояться. Мы его потом еще перед белковым кремом, я его, конечно же, покрою слоем ганаша, потому что ганаш, он очень стабилизирует этот торт. И он у нас будет очень устойчивым, и нам будет совершенно спокойно и за его транспортировку этого торта, и вообще за его устойчивость. Все, накладываю я уже, укладываю последний свой слой. Также не забываю это все пропитывать. И теперь, конечно же, такой высокий торт нам нужно обязательно стягивать кольцами. У кого есть такое одно высокое кольцо, пожалуйста, одним высоким кольцом. У меня же высоких таких колец нету, и нет у меня ацетатной пленки. Для этого я беру вот такие вот канцелярские папки. Здесь у меня это как бы прослойки между документами, вот эти вот такие папки. Они должны быть очень хорошего качества. Пластик должен быть очень хорошего качества, абсолютно без всякого запаха. Я их всегда дезинфицирую водкой, прежде чем установить их на торт. Они очень устойчивые, упругие, и они ничем не уступают ацетатной пленке по своему качеству и по своим функциям. Вот эти вот папочки. Можете их покороче отрезать, но у меня вот именно вот эта высота именно для таких очень высоких тортов. Сейчас я буду брать, конечно же, кондитерские кольца и стягивать. Кольца у меня по 8,5 сантиметров в высоту, поэтому торт у меня уже 20 сейчас в собранном таком виде, без украшения. И поэтому мне, конечно же, нужно здесь, чтобы 2 кольца, чтобы они уже держали. Это у меня будет 17 сантиметров оба кольца дают. Но этого уже достаточно. Сверху очень хорошо разравниваем также сразу. Я не кладу здесь никаких гнетов, потому что я знаю, что все будет хорошо уже. Я просто рукой разравниваю, я уже вижу, как это сделать. Но главное, чтобы он был стянут у нас кольцами. В следующем видео будет украшение этого торта. Надеюсь, что данное сегодняшнее видео было полезным, познавательным. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать выхода новых моих видео. Ставьте лайки. Я всем желаю больших успехов. До встречи в новых видео. Еще раз повторяю, что украшать такой торт будем в следующем уже видео. Украшение будет белково-заварным кремом. Именно в современном стиле. Очень хочется всем показать, что белково-заварной крем — это очень актуальный, очень современный крем, который ничем не уступает по своим качествам и способностям, а может быть даже и гораздо лучше, чем многие другие кремы современные.